Приветствую всех. Сегодня, так сказать, у меня изменения. Именно то, что я добавил немного пространства курям, цыплятам. Но это, скорее всего, не только для них, потому что тут будут жить и утки, и гуси, так как тут будут у них поилки, кормилки, чтобы было какое-то свое особое место. Вот. У меня, кстати, там деревья растут, в принципе, и зелень. В принципе, нормально здесь будет, я думаю. Как мы видим, я там убрал, получается, забор. Ну, вот сюда его переместил. Вот, и из-за вот этих остатков, получается, я сделал забор шифера, профнастила. У меня сетка была, угол добавил из сетки. Вот. Но некоторые все равно умудряются, он там один бегает, умудряется все-таки сбежать отсюда. Тут у меня растет яблоня. Там, я не знаю, будет, не будет расти. Что-то в том году вроде цвело, в этом году не цветет. Непонятно. Ну так вот, в принципе. Там у меня раньше был огород. Картошку сажал. Теперь там живут у меня цыплята. Потом я сюда перенесу утят, когда подрастут уже более-менее. Вот. Потому что мне больше их некуда отдельно как-то выращивать их. То есть они все будут жить в одном сарайчике. Ну вот как-то так вот. Так, вот этого я цыпленка отсадил. Он превращается в зомби. Он не может нормально дышать. Это, скорее всего, какая-то простуда. Я думаю, что это, скорее всего, наследственная простуда. У кур бывает то, что если, допустим, у них курица или петух болел вот такими воспалительными бронхиальными заболеваниями, вот как слышим, да, мы, то и цыпленок принимает такую наследственность, быстро может заразиться. Один цыпленок у меня вчера сдох утром, я его не показывал. Вот, а вот этот остался еще более-менее живой. Сейчас он пьет тут витаминку, антибиотик. Вот. Ну, вроде как бы живой, ночь прожил. Вот. Я его отсадил, вдруг он других, чтобы не заразил. И вот сидит пока здесь. Мускусы что-то у меня сегодня расшумелись. Траву всю переклевали, перещипали. Вот. И вот так вот они сегодня пищат. Они сегодня первый раз ночевали на улице здесь. Как бы я их в брудер уже не сажал. На улице тепло. И как бы живут нормально. Воду пьют, травку кушают. В принципе, у них все отлично. И довольно неплохо растут, набирают вес. Как бы так вот. Ну, скажу, что птица вообще растет очень хорошо летом. Именно когда тепло, солнце. У меня были цыплята, получается, в том году. Где-то в сентябре я их что-то вывел. Там штук 100 у меня было. И они толком не росли. Они росли, потому что уже были холода. Они где-то в октябре, по-моему, вывелись, не помню. Ну да ладно. Как бы так вот.